Здравствуйте, дорогие друзья и единомышленники. Сегодня очередная серия по вот этим китайским радиоконструктору часы. Как помните, в последней серии были проблемы с настройкой. Я вам рекомендовал дождаться ночного времени 12 часов ночи и включить их, и вы все сразу настроится. Все, я разобрался все, к чему, ладно. Товар годный. Значит, кнопка одна. Просто часы настраиваются, надо держать и нажимать. Значит, держим, нажимаем. Опять держим, нажимаем. Чередовать надо. В общем, длинное нажатие это часы, а короткое нажатие это минуты. Значит, нажали, держим. Отпускаем. Переключилось. Нажали, держим. Переключилось. Так, ну давайте наберем, что нам надо. Допустим, 20 часов 20 минут. Значит, нажали, держим. Отпустили. Нажали и держим. Отпустили. Вот, 20 часов. Что я там сказал? 20 минут. А это просто короткими нажатиями. Все, заработало. 20-20, все заработало. Значит, часы у нас настраиваются длительными нажатиями, а минуты короткими. Все, разобрались. Ладно. Вот я еще раз повторюсь, то, что конденсаторы разного номинала отличаются. Что у нас там, я уже забыл, один 29, другой 31. Часы будут не точно ходить. В советских схемах за место одного керамического конденсатора ставился подстроечник того же номинала. Подбирался опытным путем точность хода. Вполне возможно, что можно сделать тут и так. Так, ну давайте еще. Что нам надо? Например, 10-30. Нажали, отпустили. Нажали, отпустили. Нажали, отпустили. Нажали, отпустили. Долго, но настраиваются. Вот, 10 часов. А это просто короткие нажатия. Так, нам 30 минут надо. Ну вот и все. Все сошлось. Ладно. Китайцы молодцы, в кавычках. Еще бы они радиодетали пихали нормальные. Ну, в общем, вот как-то так. Уж извините, что аж 4 серии вышло по этому радиоконструктору. Ну, все-таки мы добились желаемого результата. Все заработало, все настраивается. Давайте, знаете, чего еще уж испытаем? От зарядника 5 вольт. Скорее всего, погаснут вот эти светодиоды. Так, зарядник, ладно, где у меня провод? Да, проблематично. Он опять Корбан обещал. Провод ушел гулять. Был спецпровод для испытаний. А, вон он валяется. Сейчас посмотрим, что будет.
Так, ну вот подключил к заряднику USB 5 вольт. Давайте посмотрим. Во. Заработали. Светодиоды в центре не горят. Вот по мне, конечно, так все-таки лучше, мне кажется, без светодиодов. Это они какие-то признаки свечения подают. Еле-еле. Просто камера не передает за свет. Ну, по мне так даже красиво. И яркость достаточная. В общем, от 5 вольт USB работают, но не горят центральные разделительные светодиоды, назовем их так. Так, а вот смотрите, какой эффект. Сейчас я выдергиваю. Значит, так, 5 секунд. Опа. Сейчас он питается от конденсатора зарядника. Даже вполне реально это перенести в какую-то другую розетку, добежать. Почти 10 секунд оно работало на емкости зарядника. Ой, конденсатора в заряднике. Или что там у них. Что-то я забыл. В общем, как-то так. От 5 вольт тоже работает. Но не все индицируются. Так, еще один бренд китайской эпохи. Прикольный, конечно. Китайцы молодцы. Ну, до новых встреч. Продолжение следует. Следующий у нас будет, повторюсь, Тетрис. Вот даже кулечек запечатанный. Тетрис. Набор для самостоятельной сборки и пайки. Конструктор ретро. Тетрис змейка, гонки, самолет. Тут надо уже аккуратненько, потому что можно повредить светодиодные матрицы. Ну, повторюсь, до новых встреч. Продолжение следует. Всем добра.